Идем на гору Малиновая. Утро, 11 примерно утра. Сегодня у нас 10 февраля, 24 год. Евгений Викторович решил сходить, молодец, прям бодряком. Так что идем. Скоро вершина. Красота. Как говорится, война войной, а обед по расписанию. Тут немножко перекусываем. Идем в гору. Тропиночка есть. Где-то там Малиновая. Малиновая. Скажи что-нибудь. Сила. Красота. Вообще красота. Идем на гору. Вот сюда. Подходим. Коньячка бы, конечно. А то чай-то чай, да? Не говори. Небо лазурное. Поднимаемся. Тропа заметена. Приходится торопить. Викторович, финишные метры на вершину Малиновая. Собачки за нами увязались. Он с народом с турбазы, с какой-то там от Нурковской очередной. О! Викторович, давай! Красота, молодец. А еще немножко, вон какая красота. А давай чуть-чуть еще, вон, Викторович, все, Кирель вон открылась. Тут вот вторая Малиновая, Беловецк, цирк и все горы вон, угловой Машак. Вот мы у вершины Малиновой. Погода шикарная, ветра нет, снега полно, солнышко. Там вот вершина, тут с нами еще группа туристов. Все вместе протропили. Евгений Викторович первый раз за то, как трактор на вершину протоптал дорогу. Крутяк. В общем, всем привет с Малиновой. В горы можно с нами, можно без нас. Все, пока. Вот спустились с вершинки на такую смотровую поляночку с видом на вторую Малиновую. Вершинка там, тут ветра нету, красота, солнышко, как будто март уже. Хотя сегодня 10 только февраля. Но погода класс. Евгений Викторович, привет. Молодец. Евгений Викторович первый раз, но сразу попал в снежные заторы. Так. Закончили наше, можно сказать, восхождение. Спустились с горы. Вот уже последние метры, как говорится, нашего пути. Он самолет летит. Или вертолет. Что-то летит. Ну все, всем привет. Красота.